Здравствуйте, уважаемые друзья, уважаемые подписчики. Сегодняшняя тема нашей с вами встречи, моего видео – это дезинформация и клевета. Был запрос на освещение этих вопросов, поэтому, выполняя этот запрос, я перехожу к этой теме. В этом видео вы узнаете точное юридическое определение дезинформации и клеветы, ключевые признаки, примеры из реальной жизни. Узнаете, почему дезинформация угрожает обществу, а клевета конкретному человеку. Узнаете, как регулируется дезинформация в Украине, роль Центра противодействия дезинформации, закона о медиа, а также в ЕС Digital Services Act, Code of Conduct. Узнаете, почему клевета в Украине полностью декриминализирована с 2021 года и как защищать репутацию через гражданский иск. Узнаете, каковы тенденции 2025 года в ЕС по этой теме, что такое борьба со слаб-исками и декриминализация дефамации, а также о главных рисках злоупотреблений и как не стать жертвой и невольным распространителем лжи. Я расскажу и освещу практические рекомендации для граждан, журналистов и блогеров. Итак, друзья, что же такое дезинформация? Дезинформация – это заведомо ложная информация, которую распространяют осознанно и целенаправленно с целью обмануть, манипулировать общественным мнением или нанести вред обществу в целом. С юридической точки зрения здесь присутствует 4 обязательных элемента. Первый – заведомая ложность. То есть распространитель знает или явно должен знать, что сведения не соответствуют действительности. Второй элемент – это умысел. Существует конкретная цель. Например, повлиять на поведение большой аудитории, посеять панику, изменить политические предпочтения, дестабилизировать ситуацию в стране или на международной арене. Третий признак – масштаб воздействия. Дезинформация направлена не на отдельного человека, а на общество, государство или международное сообщество. И четвертый признак – это отсутствие персональной адресности дезинформации. Жертвой становится общественное доверие, стабильность институтов или демократические процессы, а не конкретная личность. Исторически дезинформация всегда была инструментом политической и военной борьбы. Еще в древности полководцы распространяли ложные слухи о своих планах. В 20 веке она стала системным оружием холодной войны. Сегодня, благодаря интернету и социальным сетям, дезинформация приобрела беспрецедентный размах. Искусственный интеллект добавил новые угрозы в виде дипфейк-видео и автоматизированных бот-фирм. В современном контексте дезинформация чаще всего проявляется в виде фейковых новостей о военных действиях или катастрофах, манипулятивных нарративов о выборах, ложных утверждений о здоровье населения или экономической ситуации. Важно отличать дезинформацию от обычной ошибки – misinformation. Для дезинформации обязательно доказывается умысел. Теперь перейдем к клевете.
Что такое клевета? Клевета – это распространение заведомо ложных сведений, которые конкретно порочат честь, достоинство или деловую репутацию определенного физического или юридического лица. Юридические признаки клеветы. Первый. Заведомая ложность сведений. Второй. Порочащий характер. Информация должна объективно унижать человека в глазах общества, обвинения в преступлении, коррупции, профессиональной некомпетентности, аморальном поведении. Третий признак клеветы. Конкретный адресат. Всегда можно четко указать жертву. Например, гражданин Иванов или компания ООО «Ромашка». Если сведения касаются неопределенного круга лиц, там заявляется, что некоторые чиновники, то здесь клеветы нет. И четвертый признак клеветы – это форма распространения ее, которая может быть любой – устной, письменной, в СМИ или в интернете. В отличие от дезинформации, клевета – это всегда личное нападение. Ее цель – нанести ущерб именно одному человеку или организации, подорвать карьеру, вызвать общественное презрение, привести к финансовым потерям. Оценочные суждения, такие как, например, «я считаю, что этот политик некомпетентен», клеветой не являются. Это защищенное законом мнение. Клеветническими могут быть только утверждения о фактах, которые можно проверить. Чем же отличается дезинформация от клеветы? Во-первых, объект воздействия. Дезинформация поражает общество в целом, общественное доверие и стабильность, а клевета поражает конкретную личность или организацию. Во-вторых, цель. Дезинформация стремится к макрополитическому или геополитическому эффекту. Клевета же преследует личные мотивы – месть, конкуренция, желание унизить. Правовые механизмы защиты также различны. От дезинформации защищаются преимущественно государственные институты и платформы, профилактика, блокировки, снижение видимости. От клеветы защищается сам пострадавший через гражданский иск. Что касается бремени доказывания, в делах о дезинформации крайне сложно доказать умысел, поэтому регуляторы часто действуют профилактически. В делах же о клевете пострадавший доказывает ложность и порочащий характер, а умысел нередко презюмируется, то есть презумпция умысла. И, наконец, баланс со свободой слова. Для дезинформации часто оправдывается вмешательство государства, когда она угрожает национальной безопасности. А в случае клеветы требуется строгое соблюдение пропорциональности, особенно в отношении публичных фигур, которые должны терпеть более широкую критику.
Теперь о регулировании дезинформации и клеветы в Украине. В Украине нет единого закона, посвященного исключительно дезинформации. Основные нормы содержатся в законе о медиа 2020 года с последующими изменениями, в положениях о военном положении и в отдельных статьях Уголовного кодекса, предусматривающих ответственность за распространение заведомо ложных сведений, способных вызвать панику или подорвать обороноспособность. Ключевую роль играет Центр противодействия дезинформации при Совете национальной безопасности и обороны Украины. Этот орган осуществляет мониторинг информационного пространства, публикует ежемесячные прогнозы угроз и сотрудничает с крупными платформами Meta, Google, TikTok, YouTube для удаления или маркировки вредоносного контента. Основные каналы распространения – Telegram и другие мессенджеры. Что касается клеветы, Украина одной из первых в постсоветском пространстве полностью декриминализировала это деяние еще в 2001 году. Защита осуществляется исключительно в гражданско-правовом порядке на основании статей 277, 301 и 32 Гражданского кодекса Украины. Пострадавший может требовать, во-первых, публичного опровержения ложных сведений тем же способом, каким они были распространены, удаления информации, а также компенсации морального вреда. Размер определяется судом в зависимости от тяжести последствий. В 2025 году появились новые законодательные инициативы в сфере диффамации, вызвавшие критику со стороны международных организаций за возможное давление на независимые СМИ и усиление самоцензуры. Теперь о регулировании дезинформации и клеветы в Европейском Союзе. В ЕС борьба с дезинформацией построена вокруг Digital Services Act, DSA, полностью вступившего в силу к 2024-2025 годам, и усиленного Code of Conduct on Disinformation, который с июля 2025 года стал обязательным для крупных платформ. Платформы обязаны проводить систематическую оценку рисков, снижать видимость вредоносного контента, проводить факт-чекинг и предоставлять прозрачные отчеты. За нарушения предусмотрены штрафы до 6% годового оборота. Европейская комиссия и национальные регуляторы активно мониторят кампании иностранного влияния. В 2025 году особое внимание уделяется гибридным угрозам и выборам. Клевета в ЕС регулируется преимущественно на национальном уровне, но под строгим контролем Европейской конвенции о правах человека и практики Европейского суда по правам человека. Основной подход – гражданско-правовая ответственность, компенсация ущерба, опровержение, удаление контента. Уголовная ответственность за клевету сохраняется лишь в отдельных странах и применяется крайне редко, обычно в виде небольших штрафов. Совет Европы и ЕС последовательно рекомендуют полную декриминализацию. Особое внимание уделяется защите журналистов и активистов от так называемых слаб-исков, стратегических исков с целью запугать критиков. European Media Freedom Act усилил механизмы такой защиты. Теперь
о практических примерах и рисках. Примеры дезинформации. Например, известны кампании по дискредитации украинско-польских отношений в 2025 году. Также кампании ложных утверждений о так называемом продлении войны западными странами, а также дипфейк-видео с политическими лидерами. Это что касается дезинформации. Примеры клеветы. Например, ложные публикации о коррупции конкретного политика или о профессиональной недобросовестности врача, приведшие к гражданским искам и компенсациям. Главные риски в этом всем – это субъективность оценки и касательно ложности и умысла. Возможность использования механизмов борьбы с дезинформацией для цензуры неудобных мнений также является риском. И, наконец, давление на СМИ через угрозу исков о дефамации тоже является риском. Что можно порекомендовать? Во-первых, развивать критическое мышление. Всегда проверяйте источники. Сравнивайте разные версии событий. Если вы стали жертвой клеветы, фиксируйте доказательства, скриншоты, нотариальное заверение и подавайте гражданский иск. При столкновении с дезинформацией сообщайте платформе и при необходимости регулятору. Журналистам и блогерам можно посоветовать тщательно проверять факты и избегать утверждений, которые нельзя подтвердить документально. И, наконец, заключение. Дезинформация и клевета – это две разные угрозы одной и той же информационной эпохи. Первая направлена против общества и демократии, вторая против отдельной личности. Современное законодательство как в Украине, так и в ЕС стремится найти баланс между защитой от лжи и сохранением свободы слова. Этот баланс хрупок, и его нарушение может привести к цензуре или, напротив, к безнаказанности манипуляторов. Знание своих прав и различий между этими понятиями помогает защищаться эффективно и не становиться ни жертвой, ни невольным распространителем ложной информации. Спасибо, друзья, за внимание. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях. Разберем каждую конкретную ситуацию индивидуально. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. С вами был юрист Валерий Табаков.